Блять, у меня пополнение инвентарь, ФС стантрек. Ну с вами, как я всегда, ФБС стендов 2. Это у меня сейчас попадет. Да, извините, ты что себе прикупил? ФС стантрек. Что заходит там? Горжац покупал за 5 голды. Она 5 голды стоит. Еще просто. Не, смотри, типа. Хоть фу, на тебе ебало. 5 хп оставил. Я успею. Все, я успел. А я успел. А, что? Ну, Хочу все без меня. Окей. Так, это я без одежды сплю. А? Не успел. Давай быстрей. Я тут один просто вытащу. Хотя и ветер, но вы все равно. Ты что это бил? Ага, слушай, кофта. Они где тут? Ну, как всегда. Все хорошо. Беру петуха. Я твоего, блин, надеюсь, что я купил гранатки. А уж я забыл, не успел. Я еще и косынки повез. Да, слушай, давай. Нету? На спауне не было у меня. Да тихо, я не слышу. Спасибо. Там, ладно, по работе спалился. Да тихо ты. Смотри, я ничего не делаю. Опять меня начал лагать стендов. Тут у меня. Вот как ты грубишь-то? У меня прицел это ветрило. Если с ним очень сильно удобно играть. Когда у меня прицел ветрило, мне удобно играть. Не, спасибо, да, спасибо. Спыцел, понятно, спыцел, как-нибудь. Почти убил. Ну, спыцел тебе, конечно. Я знаю, почти.
Андрей. Так почему я каждый встает? Просто я так хочу. Planting. Bomb has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Planting. Bomb has been planted.